Здравствуйте, скажите, колбаса вареная свежая? Да, свежая. Вчера только привезли. Я не спрашиваю, когда привезли. Может, ее пока везли, долго в пробке стояли. Я спрашиваю, когда ее изготовили. Ну, изготовили, значит, позавчера. У нас договор с мясокомбинатом, у нас все свежее. В котором часу? Ну, если изготовили утром, то получается и 2 дня, если вечером 1,5. Мужчина, вы на ней жениться хотите? Или поесть собрались? Если поесть, то давайте я вам отрежу, вы попробуйте. Спасибо, я не ем колбасу. Просто ко мне сегодня должны прийти гости, я хотел их угостить бутербродами. Думал сделать 5 бутербродов. Ладно. 200, 329 граммов. Все? Да, и сыр у вас свежий? Изготовлен в этом месяце. Когда начали изготавливать, не знаю. Когда корову подоили, тоже не знаю. Ну, вот видите, вы ничего не знаете. Ну, ладно, чтобы не рисковать, 200 немного. Граммов 129. Да, и сахар у вас там свежий? Сахар свежий. Урожай этого года с одного из южных склонов станицы Брюховецкой, что в Краснодарском крае. Отличается замечательным сладким вкусом. Можете, если захотите. Взвесьте 491 грамм. Мужчина, вы еще презервативов возьмите, пачек так 7,5. Это зачем? А затем, мужчина, что такие, как вы, размножаться не должны.